7. Привет, флагман. Сегодня будет механизм. Показываю, как он работает. Я решил показывать вам. Это еще точно понадобится. Это... Вместо этого на что-то еще нужно. Да, кнопки. Ну, да, не очень потребительно, но огненные шары требует. Ладно, это камин. Да, первое. Нажимаем, прижигается камин. Нажимаем, камин затухает. Подожди. Надо подойти. Вот так нажимаем. И что-то кинуть, да, все. Обратно закрываем. И все, камин потушил. Так, например, у нас все, боже, никакой заряда. Как зарядить, что у мальблока кирки нет. Теряешь, что нет такие дорогие. Нажимаем вообще. Вот открываем окошко. И пойдем мы сюда огненные шары. Я сейчас. Ладно. Пойдемте, я подберу место. Вот будем тут строить. Ставим этот раздатчик. Здесь ставим. Да, поршень. Редстоун. Все, это готова часть. Теперь. Так. Блок. Да, у вас может случиться, если будет несинхронизм, потому что, да, вы нажали, активировали. Но это вы больше не сможете. Я вам объясняю, было сломать этот блок еще. Ну, вот. Все должно работать, да. Вот, смотри, можно подключить сделать. Так, сюда можно так, сюда. Так, механизм мой, вот, все тоже работает. Ставим сюда с кнопкой поршень затратную, да. Тут наполнение это что такая вещь. Ну, можно сказать, готово. Осталось загрузить огненными шарами. Огненные шары, пойдем. Вот так повернем. Уже загрузить не буду. Включить. Поджигаем, вот камин горит, камин не горит, вот горит. Кидаем, ставим, тушим, заполняем. Всем спасибо за просмотр, всем пока!